И вот этот колхоз переделывать, да, это дорогое удовольствие. То есть тут еще нужно... Все, братьям по цеху привет. Мамкиным дизелистам отдельный привет. Значит, вот эта машинка была у нас где-то месяц назад. Ремонтировали топливную аппаратуру. Меняли ТНВД. Он уже покажу, в каком состоянии ТНВД. Абсолютно новый стоит. Видно, да? Ребят, это похоже на 800 километров пробега. Но не в этом суть. В общем, попадает к нам эта машинка и звучит коронная фраза. Я ж по гарантии. Почему третий день она стоит, да? Человек возмущался? Возмущался. Возмущался. Значит, объясняю. Значит, ребят, ну, во-первых, из-за отсутствия света мы не нарушаем очередь, а во-вторых, давайте разберемся, какая это гарантия. Значит, в чем у нас проблема? Застучала форсунка. Нет, ребят, это не застучала форсунка вторая. Это говорит о том, что вот этот колхоз, вот этот, мы видим вот этот болт, да? Но я так подозреваю, что там еще десятка диаметр резьбы. И вот эта втулка, видно, да, еще снизу. То есть это вообще не ваговская тема. Во-первых, не центрует, видно, что этот болт, ну, втулка ездит по бугелю, то есть бугель нормально не фиксирует, да, но машинка так и приехала. И вот этот колхоз переделывать, да, это дорогое удовольствие. То есть тут еще нужно кучу манипуляций, снимая крышку, вставлять гужоны для того, чтобы восстановить это правильно скорее всего, рассверлены у нас бугеля, замена бугелей и все остальное для того, чтобы это работало правильно. А на таком колхозе она правильно работать не может. Но машинка ж так приехала к нам, да, наш до якость ездила, вот эта крылатая фраза, слышим часто, да, пацаны? Она ж приехала, она должна и уехать. Значит, ребята, вот этот колхоз, переделка, это дорогое удовольствие, это раз. Во-вторых, это не гарантийный случай. Понимаете, да? Ну и, пацаны, пишите ваши коммент, а мы дальше дернем форсунки и покажем вам, как это должно было выглядеть, да, и как выглядит на сегодняшний день. И в чем здесь нюанс? Ну, болты отпускаются. Я думаю, там десятка. Если восьмерка, то нам повезло. Берите себя. Всем удачи.